Do you feel the vibes? Эх, Кэтбирд. Всем привет, друзья! С вами Майк Мирный. Сегодня мы играем в эту игрушку. Надеюсь, она вам понравится. Посмотрим. О нет! Это что? Еще? Что это? Ух ты! Это так надо нажимать или если зажать? О! Нажимаешь лучше. О, а тут они как раз про это объясняют. А я про это уже только что узнал. Так. Нет? Оп. Ух ты, ключ. Портал. Офигенно. Xiaomi Redmi 4X. Письменки, ага. Что я деньги отдал? Ну что за фигня? Как в это играть?
А что там? Корона? Что за корона дает? О, ключик. Бам! А, я вспомнил. Я когда смотрел видео по этой игре, я вспомнил, что такое. Я когда смотрел это, перед тем, как играть, там, где скачивать, там видео в ютубе про эту игру. Я смотрел и увидел это место. По мне игра топ. Ой, жопа. Эх. О. А там что? А там, вот там, он снизу, вот там. Там будет. Это что? Ух ты, это чекпоинт, как я бы знал. О, ну не зря тут чекпоинт, походу. Я не пойду туда. Я не хочу хардкора. Ух ты. Можно сказать, вообще не понравилось. Нет, I'm sorry. Я думаю, мне нужно... Офигеть. Это как проходить? Как это пройти? Как?
чекпоинта. Фух, чуваки, это было сложно, чуваки. Чуваки. Нет. Как он меня убил? Ура. Нет. Это как? Нет. Фух, прошел. Извини, что я молчу, это просто очень трудно. Это очень трудно. Говорить и играть это очень трудно. Я еще не умер. Как? Нет. Как меня бесит эта игра. Я же нажал. Это лучше. Вот заметьте, 32 смерти. Как будто играть.
Как в это играть? Тёма! Извините. Фух.